по итогам последнего видео меня это не очень впечатлило, потому что накопилось очень много дизлайков. Но на этот случай я припасла кое-что для вас, чтобы вы больше так никогда не делали. Ну, потом у меня прям старалась, а все отверглось 5 дизлайками, но я сделала из этого соседа. Но это можно уже прочитать на моей странице ВКонтакте. Ну что ж, рассказать, что я для вас приготовила? Ну, окей. Заранее сори за фоновой звук, потому что гребаный сосед звучит своей гребаной дрелью, мать вашу, дрелью, каждый день, каждый час, каждый божий день нафиг, дрелью, сколько можно хоть башкой долбить, хоть я не знаю, сложно. Ну, анимация не очень подошла, ну да ладно. Да, именно его, горчичник. Вы спросите, но зачем Соня? Потому что он очень гадкий. И чтоб, вспоминая о дизлайках, ставя их на моем канале, вы вспоминаете то, что если вы поставите хоть один раз мне еще один дизлайк, то я приду к вам именно с горчичником. Это было не угроза, это было предупреждение. Так что я прошу вас соблюдать правила, не ставить дизлайки за смертные горчичники. Что ж, я думаю, вы предупреждены, и мне пора уходить. Всем пока, ставьте лайки, никаких дизлайков, подписка ограниченная. Точнее, зачем я это говорю? Подписывайтесь, сколько влезет, я буду только рада. Ну, всем пока. Да, пока. Новых видео от дизлайков от меня не ждите.